Просьба озвучивать вопрос свой с обоснованием. После обоснования вы сможете задать вопрос тому, кому у вас будет обосну... кому у вас будет. Слышно меня, да? да. От перевозчиков поступила инициатива о пересмотре. Поэтому мы начинаем наше общественное слушание, связанное с подготовкой проекта регуляторного акта про установление в месте Кривоморозе тарифов на послуги с перевезением пассажиров и багажу автобусными маршрутами загального користування. В проєкті рішення запропоновано внести встановити граничний тариф у розмірі 6 гривень. На сьогоднішній день наш тариф не дозволяє возити вас качественно і осуществляти те перевозки в повному об'ємі, як ми повинні це робити. Я зрозумів, що він каже, що запчастя дорогі, все дороге. На мені більш детально хочеться зрозуміти, як зміниться послуга для громадян міста Кривого Рогу. Чому на випадку? Значить, уважаємо та не послуги. Заявлення о пересмотрі тарифів. в исполком городского совета подало 35 автомобильных перевозчиков. И сейчас мы просто выживаем. С таким тарифом мы просто выживаем. А мы тоже, у нас тоже семьи, водители работают, дети, коммунальные <как> платежи. И вы спрашиваете, <как> улучшение послуги. Ну, в 300 раз или в 500 подорожала электроэнергия, послуги не изменились. Вы заходите, хлеб покупаете, вам сказали такая сумма. Никто, потому что заложено туда тоже все. Запчасти сейчас все от доллара. Доллар поднимается, у нас почему? Хотя бывают некоторые запчасти наши, а пляшут тоже от доллара. Даже спринтер, уже мы не можем себе позволить. Почему? Потому что нет заработка. Все сейчас заслушали информацию трех из 30 предпринимателей. Есть ли необходимость еще 27 слушать? Спасибо. Спасибо, спасибо. Малютяк Вячеслав Владимирович, Севертранс. 60% объема перевозок по городу. Вы и перевозчики, и пассажиры одинаково расходуют свои заработанные средства на продукты, одежду, коммунальные услуги и все-все то, что было уже сказано. Выезжая на маршрут, и водители зарабатывают деньги, замечу, неизменные с 2014 года. А после работы идут магазины, где самое необходимое – мясо, яйца, сахар, мука, крупы – подорожали минимум вдвое. А также и лекарства в аптеках. Как можно тут в этих условиях работать? Ну, Маслофильтр стоил в 2014 году 30, сейчас стоит 60. Воздушный 30, сейчас стоит 60. Масло литр 40, сейчас стоит 80. Резина стоила 400, сейчас стоит 1000. Куда в Миской Раде, Малобок? У меня питание до Севертранса. А що там за окання? Я не зрозуміла. Хто доробнеє чим хто там чи хто? І не окаяння. Будемо немає, мене... мене... у мене питання до Сєвертранса. Скажіть, будь ласка, ви 60% маєте ринку перевезень? Це приблизно десь приблизно, я не знаю, точно 500-600 машин. Скільки в тих паспортах написано ООО «Севертранс» Транс із цих машин? Скажите, пожалуйста, я, конечно, прошу прощения, а какое отношение этот ваш вопрос имеет тарифом? Я на него не, я, я скажу, я, я не понимаю, пожалуйста, питанием. меня. Да. Я э, задал вам конкретный вопрос. У меня есть на него ответ. Но какое отношение... Так сначала ответ. Так ответ. Вы просто на вопрос это плохой, Вы хотите мне не повезти, я вам не скажу, почему это питание. Еще раз повторяю вам что Питер, на сегодняшний день отношение ваш вопрос к тарифам не имеет. Но если необходимо будет, приходите мы с вами. Не обещать. надо, отвечайте нас на громадские скидки. Машины. Я не стоять на Зараз я на улице вместо Я тебя слушаю. Еще раз вам я повторяю, папа, если вы меня не услышали, этот вопрос к тарифам никакого отношения не имеет. Вы услышали меня? Я завжди был двумя руками. За тих перевізників, які мають свою машину, купили за свої кошти, їздять. Це нелегкий труд. Нелегкий. Я знаю, я хай буде 6 гривень, 7, Але я хочу, щоб кожен хто має свою машину, їздив. Ви скажіть мені конкретно, скільки ваших конкретно машин їздять на місті Криві? вам нема чого робити на ринку. Спасибо. Спасибо. Методика розрахунку, на яку посилався начальник відділу, вона затверджена в 2009 році наказом Мінтрансу. Вона передбачає, що а, має бути. В цій формулі враховуватись результати фактичного обстеження пасажиропотоку в тих документах, які надані до міськвиконкому перевізниками, жодного результату про фактичне обстеження не надано. І пропозиції зменшити прибуток, запланований підприємства та включити до розрахунку фактичну кількість перевезених пасажирів.

меня один вопрос. Вот все, кто в теме, владельцы маршрутов, водители, все прекрасно знают, сколько по факту стоит маршрут в горосполком. И вот если горосполком, да нет, ну давайте вот не будем удивленный глаз делать. Хорошо, Александр Владимирович? Ну хорошо, Есть маршруты для черных и для белых. По факту. Это тоже правда. Те, кто в теме, вы прекрасно знаете лучше меня. Но нужно провести конкурс прозрачный на всех маршрутах, без той составляющей, про которую все знают и про которую все молчат. Это она, и... она уже заплачена. Я тримаю в руках розрахунок е, тарифу в 6 гривень для маршруту номер 3 Північ Трансу, де плановий прибуток за рік має скласти 2 мільйони 510 тисяч 343 гривні. Це написала не я. Це не писато. Самановський, а оці так, товариші так, кажуть, що це все економічно правильно там всем береги порядок. Я прошу про я прошу прощения. Давайте дадим можливість... я прошу прощення. Давайте надімо. Питання Олександр Володимирович, чи ви спроможні організувати транспортні перевезення в місті так, щоб не було цього, що у громаді одні збитки? І ще все глибше глибше до в карман до людей. А у приватних перевізників один тільки маршрут більше 2,5 мільйонів чистого прибутку планового. Я відповідаю на ваш питання. Я на я, к я прошу прощения, если я повторюсь, Наталіс, если я прошу прощения, я извиняюсь, если я повторюсь, то о чому перед этим говорили два рукавості. Данный проект регуляторного акта проходит обсуждение до 12 декабря 2016 года. Так или 6, или 4, сколько? Ну, можно было попробовать сначала 5. Допустим, попробовать. Потом как-то, ну, потому что... Вы знаете, что уже с первого числа подорожал 1600, да, минимальная зарплата. Вот я платил 600 налогов, сейчас мне добавят сколько, не знаю, 100-200 гривен. С 1 декабря 3200, у меня налог будет полторы тысячи. Я плачу лично налога в этот в пенсионный фонд там со всеми вот этими. Ну как бы...